для стран СНГ и ближнего зарубежья по атмосферному давлению. Эта э, презентация, опять же, таки переделана, с, с, была в смазке ликарное состояние. презентацию, по-моему, два раза включила, извините. Эта презентация сделана, сделана была э, первоначально Извините, пожалуйста. В смарте. Э, при, э, при помощи триггеров она стала анимационной в, в презентации PowerPoint и заняла первое место. Сейчас подождем. Я просто пролистаю, покажу, как эту же презентацию можно сделать интерактивной в, в, при помощи триггеров, которые да, вам тут дали инструкцию, что создает, что куда щелкать и куда переходить. А, так. Уроков общения, конечно же, тяжело выставлять поочередность, как мы привыкли, да, у вас выплывает, мы знакомы были с анимацией по инту, Инду должно выплывать, выходить, одновременно немножко подвисло сейчас, я вижу. Сейчас а у получается, у нас здесь... Получается, презентация не работает у нас клик. А, так, презентацию можно при помощи гиперссылок отправить за методической картой. Сейчас я вам его... Так, хотелось бы показать следующее. Как мы привыкли, презентация одновременно может выходить. Смотрите, пожалуйста. Те же вопросы, что и в смарте. Мы повторяем по цепочке определение, самое главное, Далее, следующее, не знаю, получится или нет. Молекула, молекула N. И там и тут большой могу Просто экран, который вы видите, который у меня совсем другие. У нас с задержкой. Так, ну вот то же самое можно сделать вот со следующими вопросами. С марте это может быть анаграмма, а здесь получается вот такое вот э, поочередное э, выплывание. По заданным, вам, по заданным вам шагам. Физическое явление, что является, найти пару, воспроизведение. Тоже, мы привыкли, все вылетает, найдите пару. Куда у вас там, дети говорят, там, другие ветру вылетают, что у вас там, какой вариант, ответа или вакуум. Как открываются ячейки в такие же открывания можно сделать и в презентации по верхом по частям назовите, продолжите предложение. Еще интересная возможность презентации это интерактивная адвокат, когда вы на, одной из, на одном слайде помещаете множество информации, которую хотели бы рассказать детям, которые хотели бы рассказать детям. При этом, находясь на одном и том же слайде, назовите процессы, но здесь просто поочередное выплывание основных понятий, что у вас, какие процессы происходят, на каком из этапов графика. Составить задачу решить. И следующее проверяем. Так, минуточку перепрыгнули. Проверяем. Проверка в виде тоже интерактивного плаката. Поочередно записали условия, дорисовали график, показали основные этапы и пожелали удачи. Проверяем знания, опять же, интерактивность. Правильно, неправильно. Изображение я уже перелистываю, потому что времени много. Следующее, отдайте ключевое слово и годы греческого. Вот ваша презентация работает... Сейчас у нас... Работает, не работает. Так, алмаз. И так далее. С красотой. И домашнее задание. Еще хотелось бы сказать, что презентацию можно сделать... Объекты, 3D-объекты. Создавать в презентациях можно 3D-объект. Ну да да, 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 да. Это 2007 это, год. Да. год. Получается, вот здесь вы берете простой круг, да. а, делаете mm -hmm. объем его, тень накладываете, и получается так, что, казалось бы, простая презентация у вас становится украшением стола. Но а учительского, да, я имею в виду. Слушайте, не всегда дети понимают, что мы делаем это для них. Хотелось бы сказать, много занимает времени, но в помощь, как мне кажется, преподавателю становится палый фонд язык. В плане того, что вот простая презентация, дети читают текст, наши дети не умеют читать, не, не могут выделить самое главное и обращают внимание на второстепенные вещи. Делаем следующее. Дети читаем параграф Засекина, по-моему, Засекина делает эту презентацию Пока они читают минут ну, 10, да, эту презентацию, вот параллельно открываю книгу Засекина и с его упругости нарисовать, подписать силы. Дети, подпишите. Вы читали книгу? Подпишите. Назовите вид деформации. Назвали. Значит, опрос. Можете опрос в виде записи, можете опрос устный, как вам удобно. Назовите вид деформации. Все спрашивают, откуда столько времени? Ну, дети работают или я работаю? И иногда э, учителя говорят, э, иду, иду на работу и думаю, чтобы сделать, чтобы детям не было скучно. Я иду на работу и думаю, чтобы мне не было скучно с детьми. Ну вот так. То есть в этот момент, когда дети работают с книгой, я делаю следующие моменты. Естественно, дети уже взрослые, десятый класс можно себе позволить. В восьмом классе я думаю, надо строго-строго с ними с ними себя вести, чтобы не потерять класс. Так, тесты. Тесты, ну да, есть Майнтест, мой есть тест В2, В2, я думаю, сталкивались при прохождении входного-выходного, мы пользуемся этим, ну, одним из видов тестов. Мне понравились тесты, которые можно выкладывать на свой блог. Кто путешествовал, есть у меня тесты для... детей. сейчас, минуточку. Я не открыла окошку, сейчас я сюда приду, потому что здесь ссылки прямые на ней, на эти тесты нет. Пока у нас открывается, параллельно эти тесты, были найдены на блоге в моем верпеку мобиле. Есть веб-сервисы, и веб-сервисы там очень много всего. И онлайн, онлайн, что у нас есть? сейчас, Лиарный, конструктор, такой, нет, да. нет, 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 есть другие веб-сервисы, с которыми мы практически не знакомы как учителя, а дети знают, пускай открывается, главное, виртуальные доски веб-сервис, можете пользоваться графикой, редакторы анимацией, коллажи дальше, честно случайно с каком на каком-то российском сайте учителя я увидела эту ссылку, себе прикрепила, вам рекомендую, ну, прейзи тоже, тоже активная мы используем дросфорды составления, какие-то там э, Как когда буквы, рисунки и буквы, я забыла, как называется, выставляешь. ребусы. вот, ребусы, mm -hmm. точно так же. Так, да, сейчас мы откроем лабораторию тестов. Значит, онлайн-тесты. Если, э, если вы видели, mm -hmm. образовательные тесты, которые можно сделать э, для... Давайте сейчас посмотрим. 11 класс. Вопросы по теории. Например, мы отходим. Вопросы по теории. Это создания 24. -го. Образовательные тесты. Автор Кобоколь, Настя. Там много тестов. Я сначала не знала, что когда я делаю у себя на компьютере и выставляю в интернет, они же сразу фиксируются на этом образовательном блоге. Значит, лаборатория тестов, готовимся к заим. Ребенок проходит эти тесты и сразу видит ответы в конце. Лена, а, это, это самое, это интернет-сервис вот Ну, получается, сейчас сейчас я вам покажу, где его. Вот там где проверить, я не помню, там надо выставлять, наверное, все эти галочки. Да, поставить галочки нужно. И э, когда ставишь галочки, проверить результат автоматически можно. Теперь, что это за программа и как ее э, тест еду, извлечь папку. И вот она сама по себе как выглядит, как тот же, тот же тест или тот же Web, я принимаю все условия. Вот, работа с тестом, вы работаете в оболочке. Здесь параллельно у вас создается документ под на сайт, называется. Uh, он автоматически, я его сейчас и открою. Вчера буквально, потому как у меня все, uh, мой домашний компьютер улетел, жесткий диск uh, теперь чистый, новый. Поэтому ничего не осталось. Так, да, открыть тест для редактирования. Я открываю тот, который вчера начало физики, загрузить. И вот получается мой тест начала физики. Мы вопрос задаем, несколько вариантов ответов, Обязательно адрес, ну как здесь получается, я специально писала Елена да, Елена, чтобы этот тест не пошел вот туда, к ним, сразу же, потому что, не знаю, автоматом или же когда я на блог загружаю, он идет к ним, а, нет, э, не, не вставляла интернет-ресурсы. Добавляем вопросы, как обычно, добавить вопросы выбираем правильные ответы, и затем, это мой уход, вот, кто работал, в принципе ничего сложного, как мне кажется, нету. Ладно. Копируете вот это все, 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 что есть, и вставляете в себе блок сообщения, только сообщение кликаете к Вот ваш код, вы его копируете и вставляете в блок. Вот лаборатория тестов, смотрите, я сейчас нажму на редакцию. Вот он, в модели вот так он, выглядит. так он выглядит. Оперативно, дети, подготовьте, пожалуйста, выучите, наизусть выучите эти ответы. Как хотите, можете выучить. Особенно теория очень хорошо идет в этом плане. А на уроке то же самое, тестирование, но ну, уже и в бумажном, и в электронном виде, как вам удобно. Готовы, готовы. Мы привыкли к Google Формам это хорошо, но пока я проверю, пока отправлю. Хотя, как мне сказали, сейчас можно поставить три галочки в нужных местах, и он отправляет автоматом. Да, на это у меня на этом гугле прямо да, играют уже Да, один. Ну, я никак не могу дойти до этого, поэтому надеюсь, что скоро будет. Вот здесь же э, один из моих э, блогов, трудин лишь первый шаг, кому интересно, сейчас будет. Наверное, Кому интересно, видеоуроки по созданию смарт-уроков, подборка видеоуроков различных. И там же есть а, да? да? Да, есть внизу, сейчас просто я нажала, внизу есть ссылка на уроки. Уроки, кто-то тут говорил, а если бы нам уроки такие, что можно использовать. Вот, урок, умные уроки смарт, затем, сейчас, минуточку перескочим. Смарт Smart Exchange Россия и Smart Exchange Украина, когда выложены в Украине выложены уроки, которые были на фестивале уроков Smart, вот областном фестивале, а на российском ресурсе у меня там три урока выложены, на украинском один урок выложен, кому интересно, можно скачать. Тут же кинематику тоже можно скачать, вот основа кинематики это был урок. И механика, которая... Открытые уроки я давала на учителя года механика. А да, рост, вот из а это да. российского этого самого они да, не открываются. То, что да. да, я сначала а? а? да? мне не открылось в связи с что я посмотреть. Может быть, какая версия? Она не открывается. Может быть, это другая версия, потому что одиннадцатый день. Десять восемь. Ну, если кого заинтересует, получается, вот есть на моем блоге круглый дешевый шаг. На блог, А, все, хорошо. Да. Трикотируем? Да. Ну, в этом в тетушке на его должно 10 8, когда забросила. Да. А, Теперь следующее, о чем хотелось бы сказать, тест мы посмотрели. Скрайдинг. Скрайдинг, а, конечно же, а... что такое скрайдинг? Получается, мне сказали выступить на лицевите, не лицевид, а на на каком-то, опять же, семинаре. А, да, сейчас нам пишут. Расскажите о скрайдинге на две минуты. Думаю, зачем выступать? Пускай читают быстро а, о скрайбинге, что такое скрайбинг, новое в, нашем, говорится, в нашей школьной жизни, в нашем преподавании. А, программа сделана в вот пол то самое простенькое, о чем поведать можно а, в презентации. В можно оставлять музыку, можно оставлять слова, а, привлекает внимание более чем на минуту-две на уроке, хотя вот если я вообще не могу, получается, самую-самую работу с край по атмосферному давлению. Так, минуточку, сейчас я остановлю. Посмотрите, пожалуйста, если вот, что напоминает по структуре же презентацию PowerPoint, по но здесь получается вы выставляете слайды э, на свое усмотрение, просто добавляете анимацию, вот да, рука движется или рука перемещает объекты, или же у вас там что-то э, меняется. Вот. Откуда опять же таки э, роза ветров очень хороший сайт, кого интересует э, э, именно создание этих же скрай э, э, презентаций. Это роза ветров очень хороший, я оттуда, ну там училась. Все именно учится в интернете, возможности очень большие, найти таких же творческих людей. Значит, вот здесь недостаток того, что дети в конце вот этот громкий звук, недостаток презентации, которая бесплатная. Платная презентация такого не будет у вас. Все, конечно, для... это хорошо, но все это стоит денег. И еще маленькие. Вот эту презентацию я пользовалась, ну, использовала на уроке. сейчас небольшая презентация. По колебаниям. Начало, первый урок. Механические колебания. Ну, здесь нужно очень быстро читать. А потом опрос, кто что прочитал что узнал. Потому что дети наши бэкают и мэкают. Несмотря на то, что вроде бы как есть классы. Такие прочитать но зато потом плюс один балл кому-нибудь за то, что больше сказал, чем все предыдущие. Потом они привыкают к тому, что нужно быстро читать. Как движется, что движется. А кто-то все просмотрел и все. А что, уже все закончилось. Вот так. Очень интересную информацию рассказала моя коллега по поводу кликового вот этого видения. Вот увидел и все. Запомнил хорошо. Если надолго запомнил. Ну и есть презентация атмосферной давления. Я не буду ее включать. Она была и на блоге, и на одном, и выставлена. Там Наталья Владимировна ее пропиарила. Хотелось бы сказать, что если делать глобальные презентации, то здесь необходимо Делать сценарий, учитель работает и сценаристом, и режиссером, и звукооператором, если делать вот, презентации такие, э, как атмосферное давление, <coughs> позже. значит, выделяем самое главное, пишем текст, затем это все озвучиваем. Э, когда делается презентация, вот там атмосферное давление. Получается, у меня был вот этот компьютер, это рабочий компьютер со школы, мой домашний компьютер и компьютер, точнее ноутбук школьный, домашний и компьютер стационарный. Потому что это такая глобальная работа, был конкурс у нас. Уже... Запустите немножко А? запустите немножко салон, не все. Не видели, да? Конечно. Ну, звука практически нет. Сейчас. У нас колонки подключаются, выхода нет, сейчас мы...

Хорошо слышно, то вас хорошо. спасибо. Все, да? А, да, еще я... меня Ссылка, меня... пока <связь> на... Ссылка на мастер-класс есть э, с блога кафедры, с блога конференции и с моего блога в царстве физики. Mm -hmm. Поэтому с любой... вы на мастер-класс можете с любого места перейти. Фотографии сегодня, и материалы сегодняшнего дня тоже там же будут. Набирайте в поиске абстрактных физики и выходите на пол. Так, ну сейчас я покажу еще продукты сна, ой, и документальную версию. Еще не не торопись. Да, а, ну я мало ли, думаю, мне цыги говорят. Значит, продукты Керн. Керн такая, такая Сейчас я... Что сама вначале была удивлена, сейчас она загружается. Значит, э, в, начале, в начале года, там, в январе месяце, э, сайт грантов что-то объявил конкурс на э, создание урока по этим продуктам. Я небольшой вам покажу э, продукт, в чем он заключается, в том, что путешествие по МКС. Можно внутри путешествовать, но надо качать еще версию, не полная версия. Можно снаружи. Сейчас. Сейчас. Без видео не Устанавливается только на версии 8.1. Конкурс объявили, и версия только 8.1. Mm -hmm. То есть для каких учителей этот конкурс был объявлен, я, я могу понять, что практически не для кого, только для элитной школы, например, Киева. Они завоевали первое место в Киеве для той школы, чтобы... которую сейчас минуточку объявили. Да, Windows 8.1, да, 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 да. Так, теперь для анимации. По-моему, здесь разложено. И вы можете путешествовать на МКС, можно вращать, увеличивать, уменьшать, какие объекты вы хотите увидеть полностью. Или же детали, там, корпус японцев, например, там, положим, что у нас тут, японский вот план. Где японцы живут, можете с детьми поговорить об этом. Ну, на астрономии хорошо, когда развитие космонавтики. Можете посмотреть, где у вас солнечная батарея, рассказать о том, что сразу все не строится, по частям приводится, о том, что работает МКС и модули прикрепляются при помощи следующих устройств. Ну то есть довольно-таки интересно. Еще можно было скачать внутри попутешествовать, но ну, как-то не хватило синий внутри путешествовать. Походить, посмотреть, как живут россияне, американцы как они были много года в гости, то есть возможности этой программы безграничны. И я выйду отсюда и хотела еще показать параллельно включу, что, конечно же, большинство программ, они платные. И платные стоит 8 долларов, но это деньги для учителя, правда, там, предположим, то, что бесплатно, то, что бесплатно, можно... Мало того, что 8-1 еще и, и платить деньги. Это хорошо. Потому что бесплатно совсем мало. Сейчас минуточку. В своем классе сейчас мы изучаем же масштаб, размеры молекул. И вот сейчас очень это, удачный вариант. Размер маленьких веществ, расчет масштаба. Ждем загрузки. Как сказали ребята, что ноутбук ну, не сильно хорошо тянет. Техника тоже. Эти модели э, хороши э, физикам, того, что там есть платная программа, где у вас двигатели, вообще история создания двигателей есть. И э, от начала до конца, и структурные элементы, и внутри вы можете посмотреть, из чего состоит, путешествовать внутрь двигателя. детям сказать, ну, увеличение, не говорите, что это увеличение, да, детям сказать, давайте посчитаем увеличение этой картины. Вот у вас 10, это у нас получается микрон, да. И посмотрели бактерию внутри в микроскоп, микроскопе, представили, что это микроскоп. И таких программ очень много, я говорю, что очень долго грузится. И чтобы чтобы показать что-то динамично, нужно платить деньги. Так, Ну, будет чистить. Но это же все равно надо вот эти вот все шаги их надо загрузить. Да, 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 да. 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 Это все грузилось по, по очереди, О. естественно, потратилось много Естественно, недели, это делал... масса времени. Да, сделать да, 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 да. про... это. И еще последняя да. последняя это документ камера. Сейчас я вам покажу ее. Mm -hmm. в, в прошлом году был объявлен конкурс. Эпсон, программа Эпсона объявила конкурс. Так, документ камеры. Ну, это то же самое практически, что и веб-камера, да, в вашем, в вашем присутствии. Но чем э, документ камера хороша, тем, что можно увеличивать изображение. Увеличивать изображение при помощи э, нажатия клавиши вы можете увеличить до таких размеров, до которых... Ну, на котором видно уже будет и из последней парты. Как-то мне приносили листья, где были, может, картинку покажу, где были клещи. Вот получается. На растениях клещи мы видели, как они перемещались вот здесь. А -а -а. Да, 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 да. клещи, видно перемещение. Так, ну небольшие, небольшие возможности данной камеры. Вы, например, делаете какое-то задание, задание обучающее, и говорите, дети, обратите внимание на задание, подчеркните там, что вам непонятно, что понятно, что э, вызывает вопрос, например, или же задание перевода единиц измерения, опять же таки, возвращаясь к седьмому классу, задание и на доске мы выполняем его, также сделайте дома. Э, значит, это возможности документа. Ну, сейчас мы выйдем. А вот Следующее, опять же таки, пришло оборудование ко мне в кабинет, магнит. Но как я ребенку покажу линии магнитного поля или как взаимодействуют одноименные или разноименные полюса магнита. Вот, раньше мы привыкли большие были, а сейчас вот такое вот. Сейчас мы уменьшим изображение. Ну, уже более или менее ребенку понятно, что магнит есть, и взаимодействует они э, взаимодействуют одноименные разноименные полюса можно показать как стрелка компаса так, назад, ближе стрелка компаса реагирует на изменение магнитного поля Значит. и еще эффектный такой ну, когда мы берем металлическую стружку а в данном случае это порошок из принтера ребята вы мне научили порошок который, который мы Просыпаем в принтер лазерный. Вот так. Это Видимо, это... Это очень а? хорошо. Да, это, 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 уже, понятно, это уже как удобно. Всегда с этим опытом я всегда ходила вот так по паркам, показывая каждому. здесь можно увидеть на очереди, как оно перемещает, перемещается естественно, да. Раньше мы ходили по классу, дети, дети были в восторге, а сейчас заменили хождение. Можно нарисовать линии напряженности, если это уже старшие, старшие классы. Можно показать, как вреден телефон, например, да, и какая часть телефона у вас имеет большое магнитное поле. Как меняется магнитное поле в зависимости от места расположения вашей стрелке. Ну, это такая мелочь, которую можно посмотреть. Можно написать ребенку, сейчас 10, 7 класс мы учим писать решение задач. Да? Решение задач, как оформлять задачи. Наверное,